Конфликт отцов и поколений всегда был развит у тюленей. Но вот совсем не про тюленей писал Иван Сергеевич Тургенев. Итак, отцы и дети... Ща-ща-ща-ща-ща-ща-ща-ща-ща! Говорил тебе, сетку от комаров надо в мелкую дырочку покупать было. Да тише ты, скотина! Скотину разбудишь! Ой, главного, главного, бей! Тихо! В дверь стучат. Входите! Ну, здравствуйте, белые штаны! И человек в них! Здравствуй! Салют, parents! Господи, это ж наш Гришка! Мы тебя в Петербург кадетский корпус отдавали! А я перевелся на дизайнера. На кого? На дизайнера. Знаю таких, как вы. Вы такие, как те, которых я знаю. Да ваш сын совсем самостоятельный мужчинка. И мы с ним собираемся пожениться. Тихо, тихо, Нюшка, тихо, тихо. Ты Женюшке обещал. Она ж тебя 5 лет ждала. Причем у нас дома ждала. Че, так и будем стоять у порога? Потеть. Разрешите представиться, отец новоиспеченного дизайнера. А что вы мне так сильно руку жмете, что у меня даже линия жизни изменилась? А чего она у вас такая холодная? Небось, мясо всю ночь грузила! Нет, кровь из пальца сдавала. Вы, милочка, пока идите роды у овцы примите, а мы с сыном черешни поедим. Какое-то странное у вас представление о равноправии. Ну, сына, чему тебя в Петербурге научили-то? Петь. О, боже. Песня про мои новые штаны. Сыка! Смотрите, как клёво, прям вообще обалденно, прям кайфуши вообще, прям капец. Что-то мне одно слово знакомо из этой песни. Сынок, ты стал переигрывать? Что? Да моя фишка — это естественность. Рановато наш сынок естественности лишился. У нас за мода такая пошла собак под мышкой таскать. Я ж своего сэр-бернара под мышкой не таскаю. А то я и смотрю, какая-то собака у вас понурая. Вы, наверное, ее совсем не гладите. А чё ее гладить, коль она подохла неделю назад? Господа, предлагаю раздать всем бластеры и обсудить все в горячей обстановке. У нее грудь разная. А это потому, что я к вашему сыну неровно дышу. Милочка, вы так до Кондратья любого доведете. Чем же вы нашего парня-то охмурили? А я известная салонная певица. Вот когда ворот твою фамилию перестанет подчеркивать, вот тогда и поговорим. Песня, которая порвала все кузницы Донбасса. Сапоги 42-го, трансвестита Комарова. Сапоги 42-го, на таком вот каблуке. Сапоги 42-го, я возьму для выпускного. Ну а после выпускного буду их везде носить. В сапогах! В сапогах! 42-го! 42-го! Мне чертовски! Мне чертовски! Неудобно! Неудобно! Потому что! Потому что! Если честно! Если честно! У меня! 46-й, гуляй, Россия! Ой, Петя, какая у вас веселая, ноги сами спать идут. Это не песня такая, это потому что вы, батенька, водку водкой закусываете. Да, я пил, пью и буду курить еще. Успокойся ты, кто старое помянет, тому глаз вон. А кто не помянет, тому глаз дополнительный. Так что по-вашему получается.
Так вы что ж, до сих пор по пословицам живете? Да я давеча в окно смотрю, баба с возу слезла, и кобыла реально улыбнулась. Пола, Пола, шутить! Лучше исполните для нас что-нибудь невыносимо хорошее! Все не применишь. Музыку. Шапка на боку, все лицо в снегу. А Виталик синий. Это сани нас несут из Пруссии в Россию. Это сани нас несут из Пруссии в Россию. Другую можете? Есть и другая. Шапка на боку, все лицо в снегу. А Виталик голый. Это сани нас несут из Пруссии в Анголу. Это сани нас несут из Пруссии в Анголу. Ты бы мне так в суде подпевала, а то я видел это, он его пырнул. Любишь кикимору? Женись. Ну и закончить наше домашнее задание хотелось бы словами... Подождите! А со мной-то не решили? Моя сюжетная линия не закрыта? Эх, Нюшка, Нюшка, закроем мы твою сюжетную линию. Купим мы тебе нового сербернара. Их больше нет.